У нас сегодня гости. Полина у нас художник. Да, Полина? Ой. Семен, у Семена день рождения. Ну вот мы сегодня и отмечаем. Правда, день рождения вот через... Ну ничего страшного. Ничего страшного. нашего Ты же не племянника, против, что У сегодня? брата нашего день рождения. Да, у моего брата. Матвейки. Двоюродного. Надо нам позвонить. Поздравить. Так. Да. Красота. Можешь тоже поздравлять? Покупали Зоечку и Сему. А где Сема наш? Сема уже спрятал. Сегодня Сема? музыку выключаем вечером. Ага, я поняла. Так, смотри, вечериночка. Так, хорошо. Теперь Сидим, семечки лузаем. Ну, мы уже блинчики поели. Самусу. Ну, я не ем, я же, конечно, на аскезе. А вот такая вот у нас дорога получилась. Очень красивая, надо заснять. Да. Такой шикарный. Вообще-то машины заезжают, выезжают. Внизу паркинг. Ёлки. Вот это шикардос. Короче, шли мы на салют и не успели. Папа нас высадил, потому что мне укачало в машине. И вот мы стоим возле этого, напротив Атлантиса и смотрим салют. Класс, Лия, тебе нравится? Нравится? Подожди, мама еще не... Подожди, еще мама еще не посмотрела. Вау! Вот это вот ради чего мы сюда перлись. Вау! Я думаю, что наш папа еще в пробке стоит. Звук такой страшный, да? Класс! Зато мы потом спокойно покушаем, не будем никуда бежать. Вау, Лия, нравится? Не успели. Это салют, салют, Лия, салют. Первый раз она видит салют, первый раз. Лия, нравится? Салют! Салют! А ну еще раз крикни. Салют! Салют! Ура! Скажи. Да, тут поэтому надо носки было одевать. Мы уже сели в ресторане. Вон наша вся бригада. Папу только ждем. Папа еще стоит в пробке в машине. Мы уже вышли, я уже под каким-то деревом попысала. И да, я не представляю, если бы мы до сих пор сидели в машине, я думаю, что всех бы укачала. У Лия уже психовать начала. Салют был ровно, даже не ровно 2 минуты. Мне кажется, даже было меньше, чем 2 минуты был салют. Сидим, ждем пиццу. Потом пойдем на батуты. Тут тоже, оказывается, детские батуты есть. Малая. Она уже пошла. Я смотрю по камере, думаю, что такая задница знакомая. Это задница Лии. И она даже не видит. Смотрит на нее, не смотрит. Просто пошла. Так, малая ждет, когда освободится хоть какой-то батут. Лия! Нет, снимать нет. Нет. Тут очень красиво, конечно, сделали. Полина бегает. Лия, будут лазить, красота здесь. А вон качели, но они все заняты. Я думаю, мы не дождемся очереди. Иди с Полиной. Дети вообще бесцеремонные, нет, чтобы подождать. Залезли, не дали ребенку попрыгать. Теперь мы наелись все. Вот мой муж. Стол, конечно, уже все наполовину. Ну, уже пустой. Осталось 2 кусочка пиццы, но уже мы примахала. Подружка Маша. И все, у нас уже животы откинуты. Боже, что мне надо? А что мне никто не сказал? Вот это я так вышла из дома? Папа, why you didn't say to... you show something?
Why you didn't show me my hair? Короче, охламониха еще та. Мы смотрим, какие у нас прически. Наконец-то я сделала нормальную прическу. Мама, пойдем, мама, пойдем. Иду. А, вот, 5130. Красиво, да, скажи? Брови. Ну, вот это мы наелись, да? От пуза, очень вкусно здесь. Сейчас будет шоу фонтанов, но пока еще нет. Вот этот Атлантис здесь, очень красота. Лия, не грызи губы. Ждут дети, ждут. Когда же начнется фонтан? Piano, she love, it means... У нас девочка поет, играет на скрипке. И все смотрят. Сейчас будет фонтан. Рыба, где акула? Ты поговорила с акулой? Доброй ночи, акула. Она поехала, поплыла спать. Короче, сказали, фонтана не будет, потому что ветер поднялся. Лия нашла подружку, побежала. Она же не смотрит. Вот вам фонтан, вот фонтан. Показываю вам фонтан. Ну, тот красивый фонтан, его не будет. Мы стояли, полчаса ждали. Ну что это можно выдержать? Что салют мы увидели с дороги сегодня, блин. 2 секунды. Что фонтан даже секунды нет. Личка, идем. Сказать, что я не устала или устала, это ни о чем. Идем, муж, он за водичкой пошел. Я вообще, не знаю, завтра так рано вставать, покупала я сегодня Сему Зою, постригла ему глазки, все, завтра тяжелая процедура, конечно, будет тяжелый день, ну, что делать. Так, сейчас мы будем ехать домой, это я не представляю, сейчас будет опять трафик, это будет, все смотрят мультики, сзади сидят. Как у вас дела? Лия, как дела? Понятно. Не разговаривает. Ну, я мужу мозг вынесла сегодня, конечно, потому что тут такой ветер сейчас начался. У меня уши просто. И самое интересное, что я понимаю, что если сейчас я еще раз побуду хотя бы на минут 20 больше, у меня уши будут болеть. They have all type of tea community. Буду купила, чая нет. Yes, папа, есть.